Я... Я должен сказать, что с каждым годом все больше и больше трудностей встречается на пути проведения Дня факультета. Но несмотря на это, так же неизбежно, как что завтра, 12 апреля, все прогрессивное человечество будет отмечать День космонавтики, также неизбежно, что накануне этого дня все прогрессивное физическое человечество университета и, университет, и регионы Украины будет отмечать День факультета теперь в мире физико-технического Донецкого национального университета. Кто виновники этому? Виновники этому мы, все присутствующие здесь. Поэтому я от всей души поздравляю всех нас с тем, что мы сегодня вновь собрались. Поздравляю! День факультета держится, и есть наша традиция, и держится на нас, на носителях и хранителях этой традиции. И вот нам подумалось в деканате Почему бы не попробовать заложить на этом днем факультет, на этом дне факультета нечто новенькое? Может, оно и проживется дальше, как традиция факультета. Поэтому для начала я попрошу Татьяну Юрьевну и Николая Васильевича помочь мне пригласить на сцену людей. А что это за люди, я сейчас объясню. Мы подумали в деканате и решили, что, наверное, мы создадим при факультете комиссию, которую вот так где-то назовем «Большая двадцатка». «Большая двадцатка лучших студентов по успеваемости факультета». Почему двадцатка? Ну, во-первых, мы взяли студентов первого, второго курса по каждому направлению. У нас на факультете сейчас пять направлений. Вы все знаете физика, прикладная физика, компьютерные науки, безопасность и метрология. Вот уже 10 человек. А потом у нас еще есть пять запускающих кафедр. И каждая кафедра представила по студенту 3-4 курса. Вот получилась большая подсадка. Ее функции я объясню чуть позже, когда мы их всех пригласим на сцену. Пожалуйста, помогите мне пригласить их на сцену. На сцену приглашается студентка первого курса специальности физика Чевичелова Тамара Андреевна. успеваемость на факультете. Пожалуйста, где? А, сюда. внимательно, и, наверное, особенно Владимир Шотчев обратил уже, что здесь не 20 человек на сцене. Да. Выбор проходил путем голосования преподавателей. К сожалению, некоторые э, квоты остались открытыми. Преподаватели не проголосовали за представителей соответствующих специальностей. Не будем говорить о каких Теперь всех присутствующих я очень прошу внимательно посмотреть в лице большой двадцатки, потому что многие из вас судьба будет в их руках. Я поясню почему. Нет. Большая двадцатка имеет освободительные э, права. Им дано право вето на решение деканата по отчислению студентов. При этом, конечно, положением предусмотрена квота. В одну сессию четыре единицы. Имеется в виду одну единицу сохранить на первом одну единицу на втором, на третьем и на четвертом. И как положено на международных организациях, только путем единогласного решения. Если хотя бы один из больших двадцатки будет против, квота не накладывается. Поэтому еще раз вас призываю, внимательно посмотрите в лица этой комиссии большой двадцатки, полномочия которой распространяются до следующего дня факультета и в их руках находится судьба, по крайней мере, может быть, не присутствующих, но восьми человек — это точно. Поблагодарим еще раз лучших из лучших на факультете и пожелаем объективности, объективности, ответственности. Благодарим вас, ребята. Всех еще раз с праздником, с Днем факультета. Спасибо, Анатолий Алексеевич. Спасибо, дорогие. Аплодисменты, Анатолий Алексеевич, и ребята. Так что физический факультет не стоит на месте. Действительно, новые, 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 новые люди. вот, еще тоже одно новшество. Вот с этого года мы с Татьяной Югиной так посмотрели. Смотрим коллектив у нас в Тегенчатом всему концерту нашим студенчеством. Максим! Встречаем! Так, а вот так работает. Ну что, целого года. Кто-то пришел вчера на вечер студенческой песни и ощутил это уже на себе. Поэтому давайте сейчас бурными аплодисментами встретим открытие дня физико-технического факультета. Потому что физтех Субтитры сделал DimaTorzok